Во время войны так называемых предателей было достаточно много. Этот образ жизни порождает слабый ум и неустойчивую психику человека. Страх, трусость – главные причины склонения к предательству. Страна, в которой вы живете, придерживается принципа «мир во всем мире». Но как быть потомкам предателей, которые живут здесь и сейчас? Ведь им жизненно необходимо всегда и везде предавать кого-то другого. Иначе им просто не выжить. Поэтому и были придуманы различные НПО. Эти зарубежные НПО по сей день под предлогом социальной помощи усердно занимаются своими миссиями. Давайте разберемся, что это за миссия. Помощь детям-инвалидам, которых в гробу видел, или помогать малоимущим семьям, которые даже знать не знают. Не смешите и откройте глаза шире. Главная миссия зарубежных НПО – постоянно поддерживать этих мерзких предателей, которые живут среди нас. В нашей стране зарегистрировано более 18 тысяч НПО. Если на каждое НПО определить по одному предателю, то получится армия предателей. Они день за днем набирают обороты и размножаются, как крысы. Пока вы сидите и смотрите никчемные сериалы, которые однажды доведут вас до инфаркта, они улетают за рубеж и получают новые инструкции о крушении идеи мира во всем мире в вашем доме. Чтобы лучше показать свои предательские способности, этим тварям остро необходима война. Поэтому они пытаются разжечь социальную рознь среди граждан. Постоянно говоря о несправедливости, заражают людей ненавистью друг к другу. Пока вы, мечтая о новой секретарше, не уделяете внимания своей семье, они во всех социальных сетях отравляют вашего ребенка своими коварными планами. Эти твари-предатели все время лают о том, что в нашей стране все плохо и все умирают от голода. По их айфоновским записям можно понять только одно: нет более ужасающей и бедной страны, чем эта страна, в которой вы и ваши предки жили, не зная об айфоне. Они всегда и всем недовольны, хотя сами каждый месяц обходят все европейские страны, пересчитывая доллары. Обедая в Макдональдсе, торопятся к ужину под Эйфелевую башню. Проводят псевдомитинги перед Белым домом, позорят целую нацию, в том числе и вас. Пиарят вашу страну не в лучшем свете, нежели как отсталую и позорную. Эти твари-предатели очень агрессивно настроены против вашего президента, против вашего спокойствия. Они все время жаждут крови, вашей крови. Так проснись и не дай этим крысам угробить твою страну. Защищай, люби и цени свою страну.